Всем привет! Хочу поделиться такой информацией, как избавиться от очень надоедливого и жуткого скрипа водительского сидения. Вот, когда ты начинаешь ерзать, значит, все это дело начнет очень сильно скрипеть. Правда, я, конечно, не заснял именно сам скрип, но, поверьте, скрипит очень, очень ужасно, просто очень ужасно. И, и сильно раздражает, действительно. Ну, я думаю, приступим. Машина Nissan Note 2006 года. Значит, открываем дверь, берем какую-нибудь подкладочку, кладем ее. Значит, если у вас поднято сиденье, то опускаем его до минимума. Теперь заглядываем под сиденье и обнаруживаем такую вот штучку. Это просто тряпочка. Она здесь зацеплена в двух местах. С одного краю и с другого края. Мы ее аккуратненько с вами снимаем. Просто тянем на себя и снимаем. Вот, тряпочка у нас упала. Открываем сзади дверь. И видим вот эту самую тряпочку. Мы ее с вами вот так вот поднимаем. И видим тот самый механизм, который нам нужно смазать силиконовой смазкой из баллончика. Вот примерно сюда нужно пшикнуть. В общем, нужно пшикнуть куда угодно. Везде, где есть металл, везде нужно пшикнуть, дабы этот противный скрежет, просто как от раскладушки, чтобы он пропал. Вот. Собственно, все, наверное. Все здесь промазать силиконом, все пройдет. Дальше, собственно, операция такая же. Тряпочку мы оттуда высунули и зацепляем. Вот так это выглядит, да, примерно. То есть две дырочки. Вот. Зацепляем на место и ездим, радуемся. Спасибо за внимание.